Дорогие ветераны, шановные присутни, милиционеры, полицейские, все те, кто составляют систему Министерства внутренних дел. Сегодняшняя встреча наша обусловлена очень хорошим разговором, которым мы провели в ветеранском кругу в субботу и э, наработали ряд вопросов и приняли соответствующее решение, согласно которому я подписал э, приказ. Згідно с якого 20 грудня оголошується Днем Ветеранов, Системы Министерства внутрішніх Справ и Национальной Полиции Украины. Поэтому я вас поздравляю. Было бы неверно не выкористовывать той досвід, який є, який накоплений поколениями. И было бы неправильно ставить всех под одну гребенку, вычеркивая из нынешней жизни тысячи и тысячи реальных профессионалов, которые посвятили свою жизнь службе по борьбе с криминалитетом, по утверждению ясной правоохранительной системы. Нынешняя национальная полиция изменяется, реформируется в связи с требованием временем. И я очень ясно понимаю, что одним из ключевых компонент этих изменений должна быть интеграция того позитивного опыта, который был. Я еще хочу сказать о том, что сказать о позиции министерства лично министра в ситуации с пенсионным обеспечением ветеранов. Мы не приемлем казуистику и бюрократию, которая у нас сейчас имеет место в государственном аппарате по расчету пенсий. Мы исходим из того, что существует закон, принятый Верховной Радой, существует порядок. И согласно этого порядка индексация пенсий и денежного содержания ветеранам должна быть пропорционально и адекватно ныне служащим полицейским. Мною подписаны соответствующие письма и э, необходимые документы, изданы приказы о формировании э, специальной рабочей группы, которая будет работать по э, проведению параллелей между действующими э, посадовыми окладами и посадовыми обвесками э, нынешних полицейских и тех, кто работал в системе внутренних, внутренних справ до того. Такие соответствующие группы у нас подготовлены, и мы начинаем работу. Я очень рассчитываю, что в ближайшее время у нас не останется никаких препятствий для того, чтобы расчет адекватной, справедливой пенсии для наших ветеранов был реализован. Мне очень важно, чтобы действующая система национальной полиции имела позитивную прививку опыта от вас, ветеранов. А сегодня 20 декабря я всех поздравляю с Днем ветеранов МВД и Национальной полиции, с праздником. Вас. Я хочу обратить ваше внимание на вот эти вот фундаментальные тома книжки. Это архивные документы и очень интересные подборки. Это уже пятый том такого издания, можете себе представить, вот фундаментальность этой работы. Это падеи, керунники, документы, это материалы с 17 по 2017 год. На самом деле, внимательный читатель здесь найдет очень много из того, из того опыта, что есть. И это очень важно для нас, что такое происходит. Поэтому я для начала нашего мероприятия хотел бы вручить нашим ключевым коллегам эти тома. Василий Васильевич, для вас. Украинскому народу. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Благодарю за службу. Служу народу Украины и родному МВД. Спасибо вам большое. За Служу украинскому народу. Відроджується відношення до ветеранів добре, позитивне, яке було започатковане протягом багатьох років, що не буде виконати той досвід, який набутий десятиліттями і який необхідний сьогоднішнім працівникам поліції, які тільки набираються своєї міцності в боротьбі з злочинності забезпеченні правопорядку, служити. І захищати, хай це гасло, воно буде вцілене в, в життя за допомогою ветеранів, але сидлами тих молодих поліцейських, які стали сьогодні на стежку охорони громадського порядку. Служу народу України. Благодарю за роботу. Служу українському народу. Нації політського району Київської області. Благодарю за службу. Дякую. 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 Служу народу України. Поздравляю. Благодарю за службу. Служу народу України. Дякую вам. Дякую за нагороду, служу українському народу. вас. Благодарю за службу. Дозвольте старший міністр. Прошу. Дуже вдячний. Ми задоволені. Ми у такому стані. Хотілося б побажати вам. Щоб ви використовували повній мірі великий потенціал наших ветеранів, професійно зрілих і ще фізично здорових. Ми готові служити батьківщині. Національної поліції Черкаської області Руслан. Дякую. Вітаю вас, вода за службу. Служу українському народу. Відповідно до наказу ветеранської організації виконуємо. Я думаю, що ви мене підтримуєте, якщо ще раз ми подякуємо вам особисто керівництву за те, що ви дослухались і почули голос наших ветеранів, аби сьогоднішній день був щорічно як день вшанування. І відзнаки участі великої армії працівників міліції і підрозділів внутрішніх справ на протязі багатьох років по охороні громадського порядку зміцненні законності і правопорядку.